Решительную смену украинской власти, произошедшую в Киеве, неоднозначно восприняли на территории всей страны. В юго-восточных регионах начала формироваться встречная волна сопротивления силам, победившим в столице. Главным очагом стал Крым. Между тем, в самом Киеве формируется новый состав правительства. Ожидается, что голосование по утверждению Кабинета министров пройдет в Верховной Раде в четверг. Прокомментировал происходящее в стране и глава Чеченской Республики в своем интервью федеральным журналистам. Первый вопрос, заданный Рамзану Кадырову, касался наших соотечественников, проживающих на территории Украины. Было отмечено, что оказали помощь, предпринимались также и меры по укреплению дружбы между украинским и российским народами. Однако сейчас наша диаспора сообщает о том, что чеченцам мешают и вести бизнес, и даже просто жить. Мы каждый день связываемся с нашей диаспорой и руководством диаспоры, представителями наших, которые в данный момент находятся на Украине. Действительно, в последнее время всякие националисты, так я их не могу назвать, там пытаются забрать не только бизнес и все имущество, которые за все эти годы были заработаны честным трудом на именно чеченцам, которые проживают и являются гражданами Украины. Действительно, это непростительно. Мы никогда не претендовали на чужое, но свое никогда никому не отдадим и не дадим обиду, где бы они ни проживали. Беспредел, хаос, люди выходят на митинг, убивают госслужащих, потом правоохранительные структуры перед этими, знаешь, так скажем, людьми, если они даже являются ими, должны извиниться. Поэтому я официально заявляю, что за тех людей, которые там проживают, именно чеченцев, они должны ответить за каждого, за имущество, за бизнес и за человека. Люди должны жить спокойно. Вы как генерал, как человек, который в сотнях спецопераций принимали участие, и с вами рядом были сотрудники Альфа, других спецслужб. Как вы относитесь к тому, что люди, которые честно выполняли свой долг в Киеве, это сотрудники Беркута, их убивали, а сейчас их преследуют за то, что они являются сотрудниками спецподразделений? Ну, я считаю, в этом виноват Янукович, президент Украины, потому что он в свое время не взял все в свои руки, не контролировал судьбу народа Украины, а те сотрудники, которые там выполняли достойно свои обязанства, и их заставили сегодня встать на колени и извиниться перед террористами, так скажем, и экстремистами. Я почувствовал их боль, я как офицера, как генерала, как героя, даже слезы появились, когда те люди, которые служат государству, обеспечили общественный порядок и обеспечили безопасность. И когда им говорят одно руководство, а террористы требует совсем другое. Это непростительно. И я сожалею о том, что офицеры, наши коллеги другого государства заставили их так поступить. Это неправильно. И я думаю, что народ сделает выводы из этого и примет правильное решение. Рамзан Кадыров также высказал свое мнение и по поводу происходящего в Крыму. Глава республики отметил, что для нас это особенная территория, за которую проливали кровь наши отцы и деды. Кадыров добавил, что беспорядки не могут привести к продуктивному диалогу власти с народом. Севастополь является городом славы русского оружия, городом славы русской истории, нашей российской, и наши предки, вы говорили, там погибали. И в этом городе сейчас пытаются разыграть татарскую карту те, кто являются организаторами событий и в Киеве, втянуть их в это межнациональное, втянуть их в антироссийские выступления. Вы как к этому относитесь и как вы расценили бы это? В свое время наши предки защищали Крым, Севастополь, это для нас святое, потому что наши отцы пролили там кровь. На сегодняшний день у нас очень хорошие отношения с крымскими татарами. Почему я это говорю? Потому что я построил там мечеть, члены месяц Рамазан помогали из фонда, чтобы верующие могли там максимально придерживаться тем канонам ислама. Я думаю, сегодня те люди, которые там вышли под эгидой чей-то там, знаешь, и говорят, что действительно нас депортировали, мы такие-сякие, мы плохие, действительно, так сказать, чеченцев тоже депортировали, весь чеченский народ. У нас сотни тысяч погибших, и большинство не вернулись, и половина населения остались в разных государствах и разных регионов
Российской Федерации, тогда Советского Союза. И я считаю, что мы должны требовать, если даже есть требования, если есть у нас, ну так скажем, недовольство, то мы должны это требовать по закону, а не выходить, использовать моменты там, знаешь, и выходить кучками и кричать разными там криками. Действительно, мы чеченцы, я недавно, 23 февраля собрал наших профессоров, ученых, общественных, религиозных деятелей, и там тоже я заявил, что мы, чеченцы, будем требовать по закону. И абсолютно другое, даже если сегодня требовать, что мы будем требовать, нам выплатили компенсации от руководства государства в лице Ельцина в 96 году, в 99 году, и Путин в своих речах принес соболезнования, извинения за то, что в свое время Сталин депортировал и не только там татаров, там, чеченцев, там, ингушей, калмыков. Это в свое время сталинское, это была мировая война, там, значит, там 20 миллионов погибших в бою. Там, значит, а так сегодня там большинство проживает русские, казаки, мы всегда вместе с ними, и если понадобится, пойдем на помощь, и никому не дадим в обиду и русских, и казаков, и чеченцев, где бы они ни проживали. Мы общество Российской Федерации, многонациональное и многоконфессиональное государство, мы живем в братских отношениях. Чеченская республика вправе может называть, потому что самый последний мы приняли Конституции, на референдуме мы проголосовали, наш чеченский весь народ, что мы хотим жить в составе Российской Федерации. Это значит, что мы хотим дружно со всеми народами, со всеми религиями. И мы призваны защищать свои народы, свое государство. Поэтому, если понадобится, готовы выехать, готовы там, в любых условиях быть, готовы быть наблюдателями, готовы быть миротворцами, готовы быть и солдатами. И защищать надо народ. А это Украина, мы братские народы. У меня очень много друзей в Украине. Я их всех люблю и сожалею то, что там случилось в последние дни. Рамзан Ахматович, а события вообще в Украине можно квалифицировать как государственный переворот? Ваша личная позиция? Конечно, это государственный переворот. Я считаю, что сегодня Европа, Запад неправильно относится к происходящему на Украине. Они руки берут оружие в Сирии, бандиты, их поддерживают Запад и Европа. Руки берут оружие в Украине, там, их поддерживает там Запад и Европа. И руки берут оружие там Ливии тоже поддерживают Запад. А где демократия? Они же выступают против государства. И если там 50 миллионов граждан Украины, кто вышел, сколько человек вышел там? Десятки тысяч людей. И то большинство не знает, куда они пошли. Это же судьба народа. Там, представьте, там 50 миллионов населения, я точно не знаю, в Украине. А из них вышли там 10 тысяч. Это же, они же не решают судьбу государства. Конечно, это переворот, это целенаправленная давка через Украину на Россию. А Россия сильное государство. Я уверен, что руководство государства примет правильные шаги. Украину нам нельзя отдать в руки бандитам-террористам. Мы должны защищать свой народ. Там проживают наши жители, чеченцы, русские, татары и казаки. Мы их должны защищать, где бы они ни находились.